Ми повертаємось студію громадської Я Анастасія Станко. У мене вже є новий гість. Це Константин Ривуцький, правозахисник, журналіст і редактор сайту е, «Інформатор ЛГЮА». Ось він в нас на плазмі виставлений. Тепер ми хочемо після новин Донбасу, після новин з Донеччини трохи говорити про новини з Луганщини, тому що якраз цих новин громадському не вистачає. Є різна інформація, але дуже насправді скупа здебільшого вона від жителів місцевих і від російських ЗМІ Ми хочемо трохи розібратися, що ж насправді відбувається в в Луганську і в околицях, і в місцях, які зайняті так званою Луганською Народною Республікою, маємо інформацію про те, що Луганськ повністю взяти в кільце українською армією. Нещодавно, там, якщо ви пам'ятаєте, цю карту бойових дій був такий перешийок, який з'єднував решту Луганської Народної Республіки з Луганськом. Тепер, як, як то стверджують в РНБО, цей пересуєк зруйновано, тобто все контролює армія. З Костю, ми поговоримо трохи детальніше, чи правда це, і чи от ми перед ефіром говорили, чи зможуть гуманітарні вантажі, так звані гуманітарні вантажі з Росії, ці Камази, дістатися до Луганська території бойовиків. І Костя каже, що зможуть, так? Ну що там є якісь насправді шлях для. Настя, я, во-первых, хотел бы сделать небольшое уточнение, я не редактор сайта информатор, у информатора другой редактор, но ага, я имею окей. непосредственное отношение к этому проекту. Координирую часть этой работы. То, что касается гуманитарных грузов и Давай начнем, наверное, все-таки с отрезания Луганска, взятия в кольцо Давай. Луганска силами АТО. К сожалению, по нашей информации, эти сообщения несколько преждевременны. Но надо сразу отметить, что информацию из Луганска из Луганской области сейчас получать становится все труднее, и достоверность этой информации иногда под вопросом. Э, насколько известно нам, силы АТО действительно пытаются взять в кольцо Луганск и наступают по нескольким направлениям, но пока это кольцо, э, по информации, которая есть у меня, еще не замкнуто. Да, э, оно ведь открыто. Насколько я понимаю, в направлении Краснодона еще есть возможность ухода сил ЛНР и, соответственно, подхода подкрепления к Луганску. Но захотят ли боевики ЛНР оборонять, продолжать оборонять Луганск, этот вопрос тоже остается открытым. Сейчас в последнюю неделю силы ополченцев, так называемых, концентрируется в районе Стаханова, Антрацита, Свердловска. То есть потихоньку они оттягивают свои силы туда. Но они еще не отказались от обороны и Луганска, и других осажденных городов Луганской области. Красного Луча, Попасного. В Попасном сегодня боевики ЛНР попытались перейти в контрнаступление. Но, как сообщают наши источники из вооруженных сил Украины, контратака была отбита. В контратаке, по их информации, принимала участие группировка из около 500-600 боевиков. Но все они были разбиты украинскими танкистами, они попали под обстрел и были вынуждены снова отступить. Как сообщалось позавчера, Силы АТО атаковали Первомайск и заставили боевиков отступить из большинства районов города. Но Первомайск до сих пор не взят, до сих пор не находится под контролем украинской армии. Боевики удерживают позиции в той части города, которая находится на выезде в сторону поселка Ирмина. Они контролируют один из местных заводов, концентрируясь там, контролируют переправу, мост через Луганку. По словам местных жителей, боевиков в городе осталось не так много, около 300 человек, хотя с учетом информации о сегодняшнем контрнаступлении, возможно, они получили какое-то подкрепление. Но поки э, сили антитерористичної операції, що дні рішаються э, зайнять э, піровомайск. Э, Відмо є э, определенна опасна, опасна контрнаступлі. Ми традиційно цю карту показуємо, э, яку дає РНБО, і тут ну частина ЛНР насправді досить велика. Порівняно з ДНР, ми говорили вже з Костю про попасну, яка начебто звільнена, але все одно обстрілюється так. Так. Потім Первомайськ досі не взятий, насправді. Да, Там було сейчас... разів 5, якщо я не помиляюся, спроби взяти це місто. І були навіть заяви про те, що вже взяти воно. Чотири всь... рази вже звучали про тому що Первомайськ освіта, але к сожалению, вони не підтверждалися. Луганськ угу. і, і така, що зі сторони Краснодону може знайти, так? Угу. То есть вот, направление на восток и на юго-восток пока еще открыто для боевиков. Я так понимаю, что силы АТО продолжают пытаться взять Луганск в кольцо. Хочется быть оптимистом, но, к сожалению, не всегда сообщения РНБО соответствуют действительности. Я знаю, ти маєш інші новини про те, як зараз в Луганську все відбувається. Я хочу запитати про одну з головних про відставку Болотова. Наскільки це правда, що він подав відставки? І за моєю інформацією, в Луганську зараз взагалі хаос, болотівців як таких не залишилося. І хто там, чим керує, з ким там можна домовитися, взагалі не зрозуміло. Насколько это правда? Болотов уже достаточно давно покинул Луганск. Есть информация о том, что он находится в Стаханове, на своей фактически родине, в городе, где он прожил большую часть своей жизни. Информация о том, что в Луганске ни много ни мало готовится переворот в ЛНР, поступала последние два дня. Проверить эту информацию нам не удалось, хотя сообщалась она из источников, близких к руководству Луганской Народной Республики. То есть какие-то процессы там какое-то время уже шли. И действительно, сегодня Болотов дал интервью телеканалу «Россия-24», в котором он, сославшись на состояние своего здоровья, на последствия некоего ранения, которое он якобы получил, говорит о том, что он больше не может продолжать выполнять функции лидера Луганской Народной Республики и передает свои полномочия так называемому министру обороны Луганской Народной Республики Игорю Плотницкому. Ты что знаешь про него из его биографии? Не, пока что, на жаль, я не, не могу сказать ничего про Игоря Плотницкого. То есть ты первый раз слышишь это имя и присущие? Я, да. Возможно, наши коллеги знают о нем больше. Возможно, ми даже щось опублікували на но, На сожалению, зараз я не, не можу прокоментувати навіть э, невідомо не не чи він український громадянин. Мені не неизвестно об этом. Настю. Костю, я пропоную подивитись власне цей сюжет. Э, э, да, давайте подивимось інтерв'ю Валерія Болотова да. і продовжимо про те, що відбувається в Луганську і в іншій частині області, зайняті бойовиками. еще раз возвращаемся к новости последних минут. В отставку подал Валерий Болотов, глава непризнанной Луганской Народной Республики. Мы получили его заявление. Положение Луганской Народной Республики сложное. Киевская хунта бросила на наши города огромное количество войск и техники. Каратели целенаправленно уничтожают инфраструктуру. Ни для кого уже не является секретом тот факт, что мы находимся на грани гуманитарной катастрофы. В этих обстоятельствах руководство республики должно работать на пределе своих возможностей. От этого зависит не только качество жизни луганчан, но и сама их жизнь. Понимая все это и трезво оценивая свои силы, я принял решение ⁇ Временно оставить пост главы Луганской Народной Республики ⁇ Последствия ранения не позволяют мне с полной отдачей сил трудиться на этом посту во благо луганчан в сложное военное время. Мы уже провели консультации с коллегами из исполнительной и законодательной власти и решили обратиться с предложением возглавить нашу республику к Игорю Плотницкому, нынешнему министру обороны. Однако я не собираюсь покидать фронт. Я луганчанин, здесь мой дом, и я продолжу бороться за наши общие идеалы. Я уверен, что наша борьба завершится успехом. Наше дело правое. Победа будет за нами. Болтова он объявил о своей отставке. Эфир нашего телеканала продолжит специальный репортаж. все Валерий Болотов, мы так оценили. по іншому он выглядит от початку своей деятельности в ЛНР, називаємо это так. И так, не знаем, кто тепер в ЛНР, не знаем эту людину. Ще раз прозвище расскажи. Игорь Плотницкий. Была информация о том, что ЛНР возглавит человек, который в 1991 году руководил расстрелом латвийского парламента, а потом организовывал волнения в Приднестровье и большую часть времени после переворота в Приднестровье прожил в Приднестровской Народной Республике. К сожалению, я сейчас не помню фамилию этого человека. Мы будем уточнять эту информацию. Ну вот я трохи знайшла про него. Про, про Плотницького саме. Я поки. Ти розкажи інші новини, я поки ознайомлюся з біографією, чу... бачу, що він там служив в армії, майор запасу. У 96-му 2002 роках організував якийсь ЧПТ, Скарабій, фірма займалася оптоворозничної торговлі в ну, Луганській, знаходилася своя собі АЗС, ну тобто якимось займався бізнесом. А я... Сина і дочку, одружений. Ну я трохи почитаю, потім розкажу про нового керівника так званої ЛНР. Що в Луганську? Я так розумію, все, все гірше і гірше, світла немає, да. води немає, К в немає. мають. Луганські новини з Луганська в останні дні достатньо однообразне. Uh, Продовжуються обстріли, uh, обстрілюють. и из города. Боевики обстреливают позиции сил АТО. Обстреливаются и разные районы Луганска. Разрушений все больше. Город действительно близок к гуманитарной катастрофе. Во многих районах нет электричества, во многих районах нет воды или она появляется с перебоями. В некоторых районах она есть только в ночное время, тонкой струйкой. В некоторых районах города нет газа. Я бы даже сказал, наверное, в большинстве районов города нет газа. Большая проблема с топливом. По нашей информации, иногда стоимость 10-литровой канистры с бензином доходит до 2000 гривен, по словам местных жителей. Бензин жизненно необходим. Многие луганчане до сих пор пытаются выехать из города. Бензин нужен для машин скорой помощи, для пожарных, у которых сейчас достаточно много, к сожалению, работы. Также в городе продолжаются перебои с мобильной связью. Есть несколько точек, где мобильная связь в Луганске принимает Относительно неплохо. Люди собираются в этих местах для того, чтобы делать звонки родственникам, знакомым, uh -huh. для того, чтобы узнавать, что происходит с их знакомыми и родственниками, которые живут в других районах города. И в последние дни наметилась тенденция... К запрету использования мобильной связи. Боевики ЛНР приезжают в эти места, где еще работает связь нескольких операторов, там, где скапливаются люди, и требуют, чтобы они не разговаривали по телефону. Есть информация о том, что это распоряжение руководства Луганской Народной Республикой. Зачем это делается? Сейчас сказать сложно. Но в принципе в все последнее время. Мы отмечаем тенденцию, э, такую тенденцию, что руководство Луганской Народной Республики делает все для того, чтобы информация из Луганска не, выход. не выходила э, вовне. Костя, была еще такая информация по Луганску, что заборонили человекам от 18 сдаётся, до 50 или до 60 лет выезжать из миста И на территории Российской Федерации так что Сколько это правда? Настя, к сожалению, это я тоже не могу прокомментировать, поскольку я в последнюю неделю находился в командировке в Луганской области и некоторые новости не успел отследить и проанализировать. Возможно, в следующие дни мои коллеги Розкажу це не Буде окрім подробні. Костянтина. Ще будуть його колеги з інформатора з сайту. інформатора, Інформатор. Ось він у нас на сайті тут більше новин з Луганщини. Будуть розповідати детальніше, що відбувається в Луганській області. Якщо в тебе є ще якась остання інформація по Луганську, розповідай, і будемо переходити тут. Є інформація остання ще по конвою. У нас це вже не закінчить. Я би розказав, якщо можна, о ситуації в Луганській області, особливо. о городах, которые находятся сейчас в осаде, которые пытаются штурмовать, а именно Красный Луч и Первомайск. Ситуация в этих городах тоже критическая, особенно в Первомайске. Но начну все-таки с красного луча. Этот город также уже третью неделю находится под обстрелами, гибнут люди. Но в Красном Луче все-таки еще до сих пор с перебоями, но работает общественный транспорт, с перебоями, но работает мобильная связь. Люди также массово покидают город. Кстати, хочу отметить, что и в Первомайске, и в Красном Луче, и в Луганске четко видна тенденция такая, что боевики всячески препятствуют выезду беженцев на территорию, контролируемую украинскими войсками. От простого запугивания людей, Все, там р... их убьют на да, рассказывают жуткие истории, как жестоко с ними поступят нацгвардия и регулярная армия Украины, заканчивая простыми запретами, прямыми запретами, заканчивая тем, что, к сожалению, есть случаи, когда люди просто пропадают на на блокпостах блок ЛНР. Хотя на самом деле еще предстоит выяснить, на каком этапе и где пропал человек, и что с ним случилось. Но вернемся все-таки к Красному Лучу и Первомайску. Точнее уже, наверное, даже к Первомайску. В Первомайске ситуация, по словам беженцев, мы вот недавно с Наталкой Гуменюк были в Попасной, где... Сейчас размещается большое количество беженцев из Первомайска, которые находятся вот попасные в 12 километрах. Гуманитарная катастрофа в Первомайске уже происходит. Город очень сильно разрушен. Все беженцы говорят о том, что разрушений значительно больше, чем было в Славянске в городе нет газа, электричества, воды, причем не только питьевой, но часто и технической. Вот врач одной из больниц пожаловалась на то, что нет технической воды, крайне необходимой для проведения операций. Ну, не для проведения операций, для Поддержки там минимальных э, санитарных mm -hmm. условий. Mm -hmm. Да э, нет медикаментов, очень сложно с продуктами. По сути, сейчас э, э, первомайцы доедают собственные запасы и mm -hmm. до гра дограбляют магазины, которые были разрушены или закрыты. Это же, собственно, делают и боевики ЛНР. Они вскрывают закрытые аптеки, закрытые магазины и вот со своего барского плеча раздают это местным жителям, позиционируя это как помощь от Луганской Народной Республики. Люди говорят о том, что э, некому хоронить погибших. Людей хоронят в братских могилах. Мы слышали истории о том, как людей хоронят буквально во дворах во многоквартирных домов, в парках, э, в братских могилах. Э, не э, в братских могилах э, на городском кладбище. Ситуация действительно, действительно критическая, и если сейчас первомайцам не оказать помощь, то э, погибнет еще больше людей. И от обстрелов, и погибнут э, те раненые, которые... Да. И от настачиваемых документов. Да. А, и, и ты еще говорил про Красный луч? Ну, про Красный луч вкратце я... Закончил. Там ситуация все-таки немножко лучше, чем в Первомайске, но люди тоже очень сильно страдают и от недостатка воды, проблемы с электричеством, с мобильной связью. Продукты есть, но они поставляются с перебоями. Кто дешевле продукты? Хлеб. Сейчас в Первомайск продукты Первомайск и в Красный Луч продукты доставляются из оккупированных лнр городов. Это Стаханов, То, то Они, да. доставляют продукты. они доставляют какой-то минимум продуктов, они организовывают раздачу. И опять-таки таким образом ведут информационную работу, позиционируя, что вот только они, а не украинская власть, помогает жителям осажденных городов. Дякую тобі, Костя. Я хотіла ще останнє тебе запитати про цей гуманітарний конвой. Все ж таки, ну я так розумію, що потреба насправді величезна в тому, щоб дійшла гуманітарна допомога до Луганська і дійшла там і до Первомайська, також і до Красного Лоча. Але те, як вона доходить, ну трохи нас всіх лякає, м'яко кажучи, так. Чи є якийсь вихід з того? Я розумію. Ти там ж ти журналіст, я журналіст, нам не можна якісь там думки висловлювати, але з того, що ти бачиш в відрядженнях, з того, що ми бачимо, все ж таки допомога мусить дійти, тому що якщо вона не дійде, невідомо скільки там буде ще жертв, uh -huh. чи це чи, чи може туди дійти на твою думку, якщо ну логіку бойовиків присвяткувати, чи може дійти та допомога, яку Україна висилає зараз Дніпропетровська з Києва з Харкова? Ти знаєш, також їдуть Камаз. Угу. Ну, э, точно так же, как и с выездом людей, э, боевики настроены на то, чтобы не пропускать э, на контролируемые ими территориями гуманитарные грузы с территории Украины. Плохая формулировка. Э, э, Машины обстреливаются, то есть э, гуманитарного коридора со стороны боевиков фактически нет. Это проблема. Я думаю, что это часть э, некоего План. большого плана. Да, то есть э, тем людям, которые э, режиссируют э, и дирижируют всем происходящим в Донбассе, выгодно показать картинку, что... Э, Людям на оккупированных территориях помогает Россия, а не Украина. А Украина якобы не делает ничего для того, чтобы помочь своим гражданам. На самом деле попытки провести на оккупированные территории гуманитарные грузы делаются постоянно, но, к сожалению, большинство из них неуспешно, и делать это очень сложно. Это связано с большим риском для тех, прежде всего, волонтеров, которые этим занимается. То, что касается гуманитарного конвоя, э, э, последнее время ему посвящается очень много э, внимания в средствах массовой информации, в обсуждениях. Э, я на самом деле не знаю, что едет э, в этих красивых белых КАМАЗах. Э, если это действительно гуманитарная помощь, то это неплохо. Это действительно очень важно людям, которые страдают ежедневно и для которых, в общем-то, все равно, откуда эта помощь поступит. Но в этом случае Россия должна дать возможность четко проконтролировать этот гуманитарный груз. И было бы политически корректно, чтобы этот груз зашел не через ту часть границы, которую контролируют боевики ЛНР и ДНР, а через официально зашел через границу, контролируемую погранслужбой Украины. Если это, но это действительно может быть так, надо понимать, что Путину после скандала с сбитым Боингом действительно очень важно отбелить свою репутацию в глазах мирового сообщества. И это тоже может быть шагом в этом направлении. Это действительно может быть гуманитарным грузом. Но то, что мы не можем, Украина не может проконтролировать содержимое, содержимое этих грузовиков. Это очень настораживает, и если там везется оружие и боеприпасы для боевиков ЛНР и ДНР, то это даст новую кровь этому конфликту. И чревато новыми смертями, новыми жертвами. І останнє останнє питання вже до тебе. От за моєю інформацією, то що говорять бійці, які під Луганськом знаходяться зі сторони армії, вони кажуть, що чим далі, тим більше вони або в полон беруть, або вбивають все ж таки не українських громадян, не людей з українськими паспортами, що там. Тобто в останній місяць, в останні тижні все більше російських громадян саме. Наскільки ця інформація ну за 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 тими даними, які є в тебе, відповідає дійсності? Тому що навіть ще коли я була там в полоні, в Луганську, там було все таки більше українських громадян, так і в керівництві ЛНР, і взагалі в, в, в самій ЛНР. Зараз mm -hmm. я також маю інформацію, що цих людей поменшило, що там більше все таки Росія. Ну, э, сложно об этом судить, не находясь там. Но по нашей информации, по информации и от военных, и от э, беженцев с оккупированных территорий, действительно, э, среди так называемых ополченцев становится все больше приезжих людей. Э, активисты Пророссийские активисты из Луганска и из других городов Луганской области в последнее время четко видно эту тенденцию. Покидают свои города, уезжают либо в Крым, либо на территорию России. Но их становится все меньше. Все меньше местных, все больше приезжих. Ясно. Дякую. У нас был Константин